Как повезло, что у нас такой крепкая ткань на диване, а? Говорил нам продавец: возьмите ткань антикошка. А мы: да нам не надо, у нас нет котов. А тут бац, и уже 2 года с нами живет, да, Симба? Ой. Ой. Ты смотри какой. Ой. Зацепился. Сломаешь мне рейки. Ой.